Мы не верим в себя. Это зачастую у нас из детства. У нас какие-то комплексы, и мы их держим в себе. Собираем, становимся тяжелее, злее. То есть мы собираем в своей душе камни или надеваем на себя сетку, которая не дает нашим крыльям раскрыться. Мы летать умеем, друзья. Мы все умеем летать. Мой сын мне задает вопрос, почему я не летаю? Я говорю, сынок, ты еще маленький, твои перышки еще маленькие, но когда ты вырастешь, ты поймешь, что ты умеешь летать. Только не так, как птица, а как тот человек, который любит, смеется, радуется.